Зашли в лес за грибами. Вот один из первых рыжиков. Вот такая у нас тихая охота сегодня.
Сегодня 20-е число. А тут, в принципе, на этом будет побережье Иссык-Куля. Сразу за поселком Тон. Вот такой пляж каменистый. Вечерний Каджисай. Там в долинке за горами идет дождь. А у нас вот такой вид здесь.